हरि बोल नित्य गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल गौर प्रेमानंद दे हरि हरि बोल हरि बोल हरे कृष्णा हरि बोल हरे कृष्णा कृष्णा गामिनी यू डू ट्रांसलेट यस सर द आई विल ट्रांसलेट व्हेयर आर यू माय कैमरा इज ऑन कैमरा ऑन यस ओके यू कैन लिसनिंग टू महाप्रभु पास टाइम ओके हरे कृष्णा आई थिंक यू आर कैन नॉट सी मी ये यस इट्स सी मी यस आई कैन सी यू ओके हरे कृष्णा एंड नॉट टुडे टुडे यू आर लिसनिंग व्हाट इज द डेंजर्स ऑफ व्हेन डूइंग सम offense lotus feet of some Vaishnavas. Yeah, you know, one upon a time Mahaprabhu sit down. Yeah, and one Brahman, he came to Mahaprabhu, one Brahman, and he catch this lotus feet and he start to weeping. Yeah, he start to weeping. Then Mahaprabhu telling, why you are weeping? Hello Prabhu, before I am did not understand what is the glory of a Vaishnavas. So before I am, you know, doing criticize to Vaishnavas, you know, I am criticized to Vaishnavas. So before I thinking this Kali Yuga no any Vaishnavas, you know, this Kali Yuga no any Vaishnavas. But Srimad Bhagavat telling, you know, this Kali Yuga is the very, very darkness, you know, this Kali Yuga. So darkness, when you are some disease is the very big disease necessary to like this some medicine also, you know, strong medicine like this Kali Yuga is the very dangerous Yuga. So this Kali Yuga also coming, very great great personality also coming this Kali Yuga, you know, maybe Satya Treta Dwapar not coming like this very high class of Vaishnavas. This Kali Yuga is the very dangerous Yuga. So this Kali Yuga also coming some very good Vaishnavas coming like this Kali Yuga himself Radha Krishna, he take the form of Mahaprabhu, and when Mahaprabhu came down this spiritual sky, he not coming alone, he completely bring this own abode, you know, this is the Sweta Deep. They are, you know, they are coming to himself. Sadhu Swami coming this time, they are Rupa Manjari, Labanga Manjari, this is the Pilasa Manjari, you know, all Manjaris is coming. And Lalita Visakha Raya Ramananda Swarupadamar, there Lalita Visakha also they have, and herself Radharani, he take form of Gadadhar Pandit. Yeah, he take the form of Gadadhar Pandit Radharani, and also coming very, very, you know, this is the coming Narottama Samananda Srinivas, Manjari. Выключите, пожалуйста, микрофон. So they are coming also Vishwanath Chakrathari coming, Baladev Vidyabhushan coming, herself Sri Prabhupada with the Nayanamani Manjari. Yeah, with the Nayanamani Manjari, he also take the form of Sri Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj, he also Vinod Manjari. Our Gurudev is the Ramani Manjari. Yeah. So this Kali Yuga, how the very strength, this kind of Kali Yuga also coming, very great, great personality also came this Kali Yuga. But this Vaishnava, he's telling, you know, this, well, I think Kali Yuga know in Vaishnavas, you know, that is this Kirtan. So I am doing so much criticized too. So now I am so much worried now. How can the free of this all kind of this offense? Yeah. Then Mahaprabhu telling, you know, Mahaprabhu gave example. If you are drink some poison, with, you know, your through your mouth, so necessary same mouth, you can take some nectar also, you know.
which mouth you take poison, the same mouth you also take nectar. When you take nectar, then what happening? Then your all poison became move. You know, poison became okay. So you are don't know. So you are doing this kind of offense. Now you try to glorify Vaishnavas, you know, glorify Vaishnavas. Then he's singing, you know, you are every day singing this kirtan. Vrindavana Balsi Jata Vaishnavera Gana Prathame Bandana Kari Savara Sarana Nilachala Balsi Jata Mahaprabhu Gana Omite Padiyabhata Savara Sarana. So necessary, you know, then he's singing this song, you know. Then he sing this song. When they sing song, then slowly this all opens, move this all opens. So necessary you are also knowingly, unknowingly, you are sometimes doing some offense, you know, doing some offense, lotus feet of Vaishnavas. So if you are every day, you are singing this song every day. So you know, our every day you are many times sing this song, then what happening? Then our all offense is the move. One day coming interest test of this holy name. Then our bhajan became okay, our bhajan. So Mahaprabhu, you know, teach to this thing. Hare Krishna, Gurudeva камера сегодня не работает, поэтому мы можем слышать его, но видеть не сможем. Послушаем сегодня об играх Махапрабху. И в особенности о том, насколько опасна вайшнава апарадхи, оскорбление преданных. Однажды один браман пришел к Махапрабху и припал к его лотосным стопам. И начал сокрушаться, горько плакать и говорить: «Махапрабху, пожалуйста, помоги мне. Я совершил тяжкое оскорбление, серьезную апарадху». Махапрабху спросил, что произошло. И браман объяснил: «Я раньше думал, что поскольку Кали-юга очень плохое время, очень темное время, то сейчас в Кали-йогу нет настоящих вайшнавов, потому что время плохое, я решил, что нет вайшнавов. Настоящие вайшнавы не приходят в этот период времени. Однако, если болезнь очень серьезная, то и лекарство тоже должно быть сильное. То есть чем сильнее человек болеет, тем более мощное лекарство ему нужно, чтобы излечиться. Поэтому поскольку Кали-йога очень темное время, очень плохое, как описывается в Шримад-Бхагаватам, соответственно, и лекарство тоже должно быть очень мощное. И поэтому, поскольку Кали-йога плохое время, сейчас приходят такие вайшнавы, которые не приходили ни в Сатья-йогу, ни в Трета-йогу, ни в Двапара-йогу, именно потому что это темное время, и нужны очень действительно по-настоящему святые, могущественные личности, чтобы это время очистить и помочь нам. Кроме того, мы знаем, что Махапрабху приходит не один. Он всегда приходит со своей дхамой, со Шветадвипой, и со своими спутниками. Какими, например? Это как шесть госвами. Рупа Госвами, Санатана Госвами. Это Сварупа Дамодара, Рая Рамананда. То есть это и Манджари приходят, например, как Рупа Манджари, Лаванга Манджари, Виласа Манджари. И приходят Саки. Сварупа Дамодара — это Лалита, Рая Рамананда — это Вишака. Далее приходит вся наша Гуруварга. Шила Вишванатха Чакраварти Такур, Шила Баладео Видябушина, Шила Прабхупада Сарасвати Такур, который является в духовном мире Наяной Мани Манджари. Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж, который является... Забыла, какая Манджари. Винода Манджари. Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж, который является Раманой Манджари. То есть чем более тяжелое время, тем более могущественные личности приходят. И этот браман наконец осознал, что в Кали-югу есть настоящие вайшнавы, а он-то всех осуждал. Он думал, что нет подлинных святых, и поэтому сейчас он очень сильно переживал. Он осознал, что совершил оскорбление, и припал к стопам Махапрабху с мольбой: «Пожалуйста, Господь, скажи мне, как очиститься от моих оскорблений? Я осознал, что я критиковал вайшнавов, и я осознал, что я критиковал действительно святых личностей. Как же мне очиститься?» Махапрабху сказал: «Если мы выпьем яд, мы должны выпить нектар противоядия через те же самые уста». То есть если яд попал через наши уста, мы этими же устами выпиваем противоядие, нектар. Махапрабху поэтому объяснил: поскольку ты своими устами критиковал вайшнавов, этими же устами ты должен их прославлять. И тогда вайшнав написал бхаджан, который мы поем каждое утро. Вриндавана Васиджата Вайшнава Рагана. То есть вайшнава Вандну, где прославляются все вайшнавы.
И Гурудев объясняет, что мы тоже осознанно, либо неосознанно оскорбляем преданных, оскорбляем вайшнавов. Как же нам очиститься от последствий этих оскорблений? Если мы будем каждый день петь этот баджан Вриндавана Васиджата, мы потихонечку сможем очиститься от тех аппаратов, которые мы нанесли преданным. И тогда у нас появится вкус к святому имени, и наш баджан, наша духовная практика придет в норму. Finish? Yes. Oh, you know, this is the telling, you know, this is the Deva, you know, Devananda Pandit, one devotee, his name is the Devananda Pandit, you know, before he very scholars person, he know very nice Sanskrit, and he have all good qualified, he very quiet and very controlled all senses, all quality he have. But when Mahaprabhu, when he is the Mahaprabhu Grihastha Lila, that time he did not understand glories of Mahaprabhu. Yeah, glories of Mahaprabhu. Once this Devananda Pandit, once he gave class, when he gave class, suddenly they are coming Srivas Pandit, and he also sit down. When Sri Devananda Pandit, he residing slok, this is the Venu Geet, Varaha Pidam Natavar Bapuhu Karnayo Karnikaram Vibrata Bhasaka Nakakapisayam Vaijayanti Chamalan Randhrana Venuradhara Sudhaya Purayana Gopa Vrindai Vrindaranam Sopadaramanam Pravisastat Gita Kirti. You know, Harsal Radharani, he doing glories. How Krishna is look like beautiful. He telling Varaha Pida, meaning he this head, he put this peacock feather. Well, why? He put the head this peacock feather. Why? There is the name of Srimati Radharani. Yeah? Radharani name. So Krishna put this peacock feather. And the second reason, who is the peacock is the Brahmachari. You know, peacock is the Brahmachari. He not doing associates of wife, you know. So he's the Brahmachari. And third region, you know, peacock, you know, Krishna one time he playing very sweet flute. When playing flute, when peacock is the dancing, then peacock dancing when coming some cloud and when some coming lightning, when little bit coming the rain, then he's the peacock, he's the when saw cloud, then he's the dancing. Krishna look like peacock, look like Krishna's home like this cloud, yeah. And Krishna's pitambar, how like this lightning. And when he playing the flute, that time, you know, this sound is the coming like this, you know, this some. Then peacock he dance. When dance, then now peacock he becomes so happy. Oh, Krishna playing the flute. So I do dance. Maybe you saw our India, when somebody dancing, you are sometimes take some money and doing like this and give this money. Now, peacock think, what can I give to Krishna? You know, he playing flute, I do dance. Necessary, I can give something to him, but I have nothing. Only I am peacock feather. Then he gave one peacock feather, and this peacock feather is the love affection. It's the signification of love affection. So Krishna take this peacock feather and put this head, yeah. So, bale baraha pidam bale natavara natavara bapuhu. How Krishna look like, you know? He look, Krishna is the three place is the banded, you know? Very beautiful look like natavara. Natavara meaning Shankar is the Nataraj. He is the king of all dhyans. But Krishna, he is the natavara. Nata meaning Shiva. Bar meaning husband. He is the husband of Shankar. Well, how? So Krishna, when doing Rasa Lila, that time Shankar, he take a form of Gopiswar. You know, he take the form of Gopi. And who is the husband of a Gopi? Krishna is the husband of a Gopi. So he is the Natavar. So Varaha Pidam Natavar Karnayo Karnikaram. There are 2 years, but only one flower, this Karnayar, some flower, you know, some flower, only put one flower. You know, well, why? He put only one flower. That is the reason.
telling when he the Nanda Bhavan, then he did not take to tell to Gopi, oh, today who you are I going to cow grazing, you are coming which direction, you know, Krishna cannot say, but put this flower and he turned this head, oh Gopi, you can come this side, today I am going this side, so put only one flower, put this one here, you know, karne o karnikaram bole bibhrata vasam, bole how he cloth, how is the cloth, this cloth is the golden color, yellow color, bole why, bole tap the kanchana gaurangi, radharani color is the yellow color, so he doing so much love to Srimati Radharani, so he the wearing the cloth of yellow, and Radharani, who is the cloth Radharani wearing, Neela Vasana Gauri Rupe Gunadhana, this is the blue color, well, why? But Krishna's color is the blue color. Yeah, both is the telling how your love affection to each other, you know. So Vibhrata Vasa, well, Karnaka Kapishayam Bai Jayanti Chamalan, this in neck, you know, this is garland named the Bai Jayanti, well, why? You know, this garland, you know, until to neck to toe, you know, foot, you know. Very big garland, Krishna put. This is the Bannamala. Sometimes there are five kind of flowers, sometimes seven kind of flowers. Well, why? Well, there is the 12 ras. Five is the Mukhya ras, and seven is the Gauna ras. So Krishna can teach, I am always my heart. You know, this all devotees, I keep my heart always, you know. Keep my chest. So Vibhrata Vasa Vajayanti, Randhrana Benu Radhara Sudha. You can tell after I can tell you, okay? Итак, продолжаем тему опасности оскорбления вайшнавов. Однажды Девакинанда Пандит давал класс по Шримад Бхагаватам. Девакинанда Пандит был очень сведущ в санскрите, очень образованный. У него были все прекрасные качества. Он прекрасно владел своими чувствами. То есть внешне у него были чудесные качества. Он был очень ученым. Но он оскорбил Шриваса Пандита. При каких обстоятельствах это произошло? Девакинанда Пандит давал класс по Шримад Бхагаватам, и Шривас Пандит пришел и сел, начал слушать. И в это время Девакинанда Пандит начал описывать красоту Шри Кришны, так, как ее описывает Шримати Радарани в Шримад Бхагаватам, в шлоке «Парахапитам на товары вапуху карнайо карникарам». И Гурдев объясняет подробно на основе объяснения Шрилы Вишванатхи Чакраварти Такура, насколько же Кришна красив и почему у него те или иные признаки. Первое, как Радарани описывает красоту Кришны. Она начинает с того, что описывает Бархапидам на товары в опуху. Кришна одет как самый лучший танцор, и его чудесные волосы украшают павлинье перо. Почему же Кришна носит павлинье перо на своей голове? Есть много причин, Гурудев назвал несколько. Первая основная причина – в центре каждого павлиньего пера написано имя Шримати Радарани. Поскольку Шримати Радарани – это жизнь и душа Шри Кришны, она все для него, то он носит ее имя на своей голове, поскольку Шримати Радарани – самое лучшее. Вторая причина – Кришна носит павлинье перо, потому что павлины брамачари, они не размножаются путем встреч с самочками павлинов. Они размножаются по-другому. И поэтому их считают брамачари. Кришна очень любит брамачари, то есть тех, кто полностью посвящает себя, всю свою энергию Всевышнему. И поэтому в знак любви к брамачари, к тем, кто соблюдает обет безбрачия, он носит павлинье перо на своей голове, поскольку павлины брамачари. Третья причина. Однажды подул ветер, тучи сгустились, засверкала молния, появились раскаты грома, и Кришна начал играть на флейте. А когда Кришна играет, он тоже похож на тучи, на молнию, на гром. Каким образом? Кришна темный, как и тучи. Тучи темные, Кришна темного цвета. Когда происходят раскаты грома, также сверкает молния. Что символизирует молнию? Это очень яркие золотистые одежды Кришны. Они отражаются на его темном красивом теле, так же, как молнии сверкают на фоне туч. Кроме того, раскаты грома подобны очень низкому, приятному звуку флейты Кришны. И вот поэтому Кришна, когда играл на флейте, казалось, что это предвестник дождя. А павлины очень любят дождь.
когда павлины слышат раскаты дождя, когда они видят темные грозовые облака, они сразу радуются. Они распускают свой хвост и начинают очень красиво танцевать. И поэтому, когда Кришна начал играть на флейте, и было подобно это тому, как низкие раскаты грома исходят из его флейты, а он сам был похож на грозовую тучу, на фоне которого сверкает молния, то есть его питамбара, его золотистой одежды, то павлин, увидев Кришну, начал танцевать. Кришна так чудесно играл на флейте, что павлин в выступлении танцевал и танцевал, и он был так счастлив. В Индии, может быть, вы видели, когда кто-то красиво поет или танцует, либо играет на музыкальных инструментах, кто-то берет денежку, вот так проводит вокруг человека, и потом ему дает в знак благодарности. То есть ты сыграл, я послушал твою красивую музыку, либо посмотрел твой красивый танец, и в знак признательности я даю тебе небольшое пожертвование. И также и павлин подумал: Кришна так чудесно играл на флейте, я испытал так много радости, слыша звуки его флейты, что мне хочется что-то дать ему в ответ. Но что может дать павлин? У него ничего нет. У него только есть его красивые перышки. Поэтому павлин потряс своим хвостиком, и павлинье перо упало на землю. И поскольку у павлина ничего больше нету, он с любовью предложил Кришне это павлинье перо. И Кришна принял. Потому что Кришне не важно, это павлинье перо, либо что-то другое. То есть он не смотрит внешне, дорогой это предмет, либо дешевый. Он просто принимает то, что мы даем ему с любовью. И поскольку павлин от чистого сердца хотел Кришну отблагодарить и дал ему то, что у него было, павлинье перо, что было, то и отдал, то Кришна с радостью принял это, потому что он принимает любовь, принимает наши чувства. И в знак того, что он принимает нашу любовь, Кришна носит на своей голове павлинье перо. Это начало шлоки мы разобрали. Мархапитам на товарова пуху. Почему Кришна носит на своей голове павлинье перо? Далее. Карнаё карникарам. Кришна украшает одно из своих красивых ушей цветочком. То есть у него два уха, естественно, как у всех. Но он цветочек закладывает только за одно ухо. Либо за правое, либо за левое. Вопрос, почему за одно, почему не за два? Потому что Кришна так подает сигнал гопи. Когда Кришна находится в Нанда-бхаване, он не может в открытую прямо сказать гопи: «О, дорогие гопи, мы встречаемся во столько-то, в таком-то месте». Нет. Все происходит с помощью намеков, с помощью жестов. И поэтому Кришна закладывает цветок, например, за правое ухо и покачивает им. И гопи понимает по его жестам, что он как бы указывает вот в эту сторону, где цветок. Как бы говоря, что: «О, дорогие гопи, когда я пойду пасти коров, мы встретимся с вами вот в этом месте, в этом направлении». Поэтому цветок играет очень важную роль. Он указывает, где Кришна встретится с гопи. Это их такой тайный язык общения между собой. Далее. Вибратавасам, канака капишам. Кришна носит очень красивые золотистые одежды. Почему? Потому что это цвет тела Шримати Радарани, Тапта Канчана Гауранги. Она золотистого цвета. И Кришна никогда не хочет расставаться со Шримати Радарани. Поэтому он всегда одевает одежды цвета тела цветом, как цвет тела у Шримати Радарани. Шримати Радарани золотистая, поэтому и Кришна носит золотистые одежды. А какие одежды носит Шримати Радарани? Нилавасана. Одежды синего цвета, потому что Кришна темного цвета. И Радарани также никогда не хочет расставаться со Шри Кришной. Поэтому она золотистая и одевает одежды цветом тела, цветом таким же, как какой цвет тела у Кришны. Далее. Ваджаянти Чамала. Кришна носит красивую гирлянду из лесных цветочков, очень благоухающую. И она длинная, она буквально касается его стоп. В этой гирлянде иногда 5 видов цветов, иногда 7 видов цветов. Почему 5, почему 7? Есть 12 раз взаимоотношений со Шри Кришном. То есть 5 основных раз, которые мы все знаем, Шанта, Дасья, Вацаля, Сакья, Мадхурия, это 5 основных раз, Мукья раса называется. И еще 7 Гоуна раса, дополнительные расы, например, изумление, страх и так далее. То есть Кришна всегда показывает, что те, кто испытывает ко мне какие-то чувства, я ношу этих личностей на своей груди. То есть эта гирлянда символизирует людей, живых существ, которые находятся в разных расах со Шри Кришной. Неважно, это 5 основных рас, 5 мукхи рас или 7 дополнительных, гоура рас. Всех Кришна абсолютно любит, и он всех хранит рядом со своим сердцем. Поэтому он носит гирлянду либо из 5 цветов, либо из 7 цветов. I finish. Bhajayanticha Malam Randrana Benu Radhara Sudhaya. Oh, Krishna, he playing flute. Why Krishna playing this flute?
well, he have two quality, you know. One quality is the explode the inside completely empty, you know. Mm-hmm. Empty, he's the completely empty, the whole complete whole. That meaning Krishna telling, if you came to me, your heart necessarily keep the empty heart, not keep anything your heart, you know. And second quality, Krishna, how he want playing, that the flute also playing like this. He have no any own desire, you know. Krishna, how he eat, want, flowing also playing like this. So is the flute. So sometimes Radharani telling, oh, next night I don't want to become Radharani. You know, next time I want take the form of this flute, you know. This flute doing which kind of, you know, he doing the five activities, you know. Krishna, he never played, you know, never left his flute. Sometimes keep this is the one hand, sometimes he the playing, sometimes put this is the, you know, what, put the here, you know, this. So always he keep the flute with him, never he, you know. So if necessary, he can go to Purnamasi. Why? Purnamasi, he know everything, you know. Previous life, which kind of pious activities he did, now he became the flute. So you are also doing like this pious full activity. Next life you are became form of the flute. Then Krishna, what doing? Always he keep with us, you know. Always he is the playing. And Krishna, this is the Adharamrita. You know, Adharamrita, Krishna is the leaves, nectar. Krishna is the gop. You are the gopi. But you are right person. Take the nectar of this is the leaves. But this flute is the, you know, flute always he take the nectar of Krishna's leaves. You know, Krishna leaves look like very beautiful, very red color. You can see he always drinking this nectar of this leaves. Now this leaves color is the blue. Why? This nectar, all nectar, he is that sucking the all nectar. So telling, you know, how, which kind of, you know, Krishna, you know, Krishna, how this flute is the very, very fortunate. So Randhrana, always this whole, Krishna put this all nectar, the whole of this flute, you know. Randhrana, Benu, Radhara, Sudhaya, all, this is the Amrita, he gave the whole of this flute. Randhrana, Benu, Radhara, Sudhaya, Puraya, and Gopa, Vrindai. And Brindaranyam Swapadaramadam, how this Vrindavan is the so glorious. Why? Krishna without suj, he walking, you know, he walking from the Vrindavan. Then this fruit print came, this Vrindavan Dham, you know, then 19 symbol, you know, that 19 symbol is the came the earth of this Vrindavan Dham. So there are grasses. What is this grasses? He is not grasses. By prem, this here is the standing, that is the grasses, and there are some stream. Is there not a stream? Yes. And you know, I think this is the battery. He's going slowly going to low, no? So he's telling this is the what is this is the this is the stream. This is the stream. You know, when Krishna put this lotus feet, this eye becoming the tear. You know, the stream. So how is the, you know, Krishna, when he is the walking, that this Giriraj Govardhan, Vrindavan earth, this tongue, he bring this tongue, keep the front of Krishna's, he keep the out of, he keep his tongue, is the spread. This tongue is the very soft. So how this Vrindavan Dham is the so glorious. So Krishna, when going with his Sakha, then this all Sakha telling, oh, Krishna Kanhaiya Lal Ki Jai. You know, so this slok, you know, Devananda Pandit, he's singing this slok, but when this is the Srivas Pandit, when he sit this assembly, when he listening, now he's the rolling, weeping, why? This is the Krishna's glory. But this Devananda Pandit, he did not understand this thing. Well, oh, why are you coming this nonsense person? Why is it disturbing? You know, he don't understand what is the glory of this Devananda Pandit. Why disturb? Let's take out, you know, kick out to him. Then all devotees keep
and he kick out the heap. This is the assembly. But Mahaprabhu know everything, you know, Mahaprabhu. So Mahaprabhu, when he meet with Mahaprabhu, Mahaprabhu chastise to him. He don't understand. Glory of Srivas Pandit. You are doing offense, lotus feet of Srivas Pandit. So you can, you know, you can go to Srivas Pandit and forgive, oh, forgive my offense, you know. So forgive my offense. Yes, I'm telling you. Продолжаем рассматривать шлоку Бархапитамна Таварева Пуху. Далее. Ранхрана Вену Адхара Судая. Почему Кришна играет всегда на флейте? Почему именно у него такой музыкальный инструмент? Потому что у флейты есть два особых качества. Первое, она внутри полая. То есть флейта — это же просто кусок бамбука, кусок дерева, полый и с дырочками. То есть это символизирует, что когда мы приходим к Шри Кришне, у нас не должно быть никаких материальных желаний. Мы как эта флейта должны быть полые, то есть чистые внутри. Кроме того, когда Кришна играет на флейте, какой звук он хочет издать, тот звук флейта и воспроизводит. То есть у него нет других звуков. Кришна играет какую-то определенную ноту, флейта эту ноту и воспроизводит. Она ничего не искажает. Поэтому, если мы хотим, чтобы стать такими же дорогими Кришне, как его флейта, мы тоже должны постараться свои желания соединить с его желаниями. То есть Кришна хочет от нас чего-то, и наши желания с его желаниями не расходятся. То есть первое, не должно быть материальных желаний, то есть быть полными, как флейта. И второе, чтобы наши желания не отличались от желаний Шри Кришны. Флейта очень удачлива. Однажды Шримати Радарани подумала, что флейта настолько удачлива, что Радарани хочет в следующей жизни родиться тоже флейтой. Почему? Потому что Шримати Радарани и Гопи очень тяжело встретиться с Кришной. Они редко встречаются. Но флейта всегда со Шри Кришной. Он никогда с ней не расстается. Он ее из рук не выпускает. Она либо в его мягких ладошках, либо у него под мышкой, либо он в одежду ее кладет, либо играет на ней, она на его губах. То есть флейта всегда со Шри Кришной. А Гопи чего хотят? Всегда быть со Шри Кришной. И Шримати Радарани думала, какие же аскезы этот кусок бамбука совершил в прошлом, что сейчас он наслаждается нектаром с лотосных уст Шри Кришны. Радарани думала, я пойду к Пурнамасе, я узнаю, что этот кусок бамбука сделал в прошлом, буду совершать такие же аскезы, чтобы в следующей жизни стать флейтой. Почему? Потому что флейта всегда со Шри Кришной. Шри Кришна играет на ней и как бы выпивает весь нектар с уст Шри Кришны. Радарани думает, Кришна — это гоп, пастушок, мы — гопи. То есть нектар с его уст по праву принадлежит нам, потому что он гопа, он пастушок, а мы — гопи, мы пастушки. Но кто выпивает весь нектар? Этот кусок бамбука. У Кришны очень красивые алые губы, очень яркие, но эта флейта постоянно, Радарани думает так, эта флейта постоянно пьет нектар с уст Кришны, поэтому его уста уже не такие красные, они уже стали немножко синеватыми, потому что флейта все выпивает с уст Шри Кришны. И поэтому Радарани думает, все, в следующей жизни я не буду Радарани, буду флейтой. Гурудев еще обычно рассказывает, как Кришна служит флейте, но у него садится батарея, поэтому он сейчас это не рассказывает. Далее. Вриндараням Свапада Раманам, правящий отстат Гопа Гирти. Вриндаван необычайно удачлив, потому что Вриндаван — это единственная обитель, где Шри Кришна ходит без обуви. Во всех других дхамах он носит обувь, и только во Вриндаване он ходит босиком. Представляете, какое счастье испытывает земля Вриндавана, какое счастье испытывает Гирирадж Говардан, когда они чувствуют прикосновение лотосных стоп Шри Кришны. На его стопах есть 19 благоприятных символов, и все они отпечатываются, естественно, на земле, когда он ступает по ней. И поэтому земля просто преисполняется экстазом, потому что она чувствует прикосновение лотосных стоп Кришны, она становится украшенной отпечатками с его лотосных стоп, и она не может сдержать счастье. Поэтому земля Вриндавана что делает? Трава, которая поднимается, это не просто трава, это как бы волоски, вставшие дыбом от того, что земля чувствует прикосновение Шри Кришны. То есть она испытывает прикосновение его стоп, чувствует большую радость, и поэтому волоски становятся дыбом. А какие волоски у земли? Это трава. Поэтому это не просто трава, которая растет, это волоски, вставшие дыбом от экстаза, от прикосновения к стопам Шри Кришны. Потоки водопада, которые есть во Вриндаване, это тоже не просто вода, это слезы счастья. Потому что Вриндаван чувствует, Кришна идет, он чувствует прикосновение Шри Кришны, и от счастья
совместного нахождения со Шри Кришной текут эти потоки, как слезы любви, как слезы премы. Во Вриндаване нет острых камешков, потому что Гирирадж Говардан, например, когда Кришна идет, он как бы свой мягкий язык предлагает, чтобы Кришна ходил по этому языку. И когда Кришна идет, все мальчики-пастушки восклицают «Шри Кришна Канайлала Ки Джай», провозглашая его славу. И так чудесным образом Девакинанда Пандит описывал, как это шло к Шримад-Бхагаватам, который мы сейчас разобрали, где Радарани рассказывает, насколько Кришна красивый. И когда Шривас Пандит услышал эту шлоку, вот мы возвращаемся к истории, когда Девакинанда Пандит рассказывал эту шлоку, которую мы рассмотрели, а Шривас Пандит ее слушал. И вот Шривас Пандит услышал эту шлоку, и он так погрузился в мысли о Шри Кришне, в любовные чувства к нему, что не смог сдержаться. Он начал кататься по земле, он начал плакать, потому что его переполняли глубокие чувства к Шри Кришне, чувства настоящей искренней преданности. А Девакинанда Пандит не был таким преданным, и он поэтому не мог понять эти трансцендентные проявления. Он подумал, какой-то не очень вразумительный человек катается, плачет, он просто отвлекает всех от слушания Шримад Бхагаватам. То есть он сухо рассказывал Шримад Бхагаватам, он рассказывал санскрит, он рассказывал логику, но не мог вот эти чувства все испытать, и поэтому не понимал то, что испытывает Шривас Пандит. И он велел ученикам убрать вот этого человека, который там внизу катается, плачет, и всех отвлекает от слушания философии Шримад Бхагаватам. То есть он нанес очень серьезное оскорбление. Преданный испытывал любовь к Богу, а с ним так обошлись, его просто вышвырнули. Конечно, это очень серьезное оскорбление. Махапрабху все знает. И он, естественно, знал о том, что произошло. Поэтому, когда Девакинанда Пандит потом встретился с Махапрабху, Махапрабху его очень отругал. Он сказал, ты что делаешь? Ты не понимаешь славы Шривасы Пандита. Он возвышенный преданный. Как ты мог так с ним поступить? Как ты мог отдать такое указание своим ученикам, чтобы они вышвырнули Шривасы Пандита? Ты не осознаешь его славу. Ты должен идти немедленно к Шривасу и просить у него прощения. Okay, now time with the finish. Now our battery, no? This is the battery mm-hmm. also finish now. Mm-hmm. Today you can stop here. Tomorrow you can listen continue, okay? Okay. И время закончилось, и батарея садится, поэтому сегодня заканчиваем. Завтра продолжим. Гуру Махарадж, small question. Yeah, now this is the now battery now coming to okay. finish. Okay, I will do question, okay? Tomorrow you can do question, okay? Tomorrow. Okay, Krishna Kamini. Yeah, same time. Okay. Okay. Okay, Krishna Kamini Dasi ki jai. Jai. Narayana Mani Manjari ki jai. Jai. Radhika Didi ki jai. Jai. And Kishorapuri Indulekha Devi ki jai. Jai. Balaram Krishna ka Krishna Priya ki. Jai Sundar Jai Sundar ki jai Jai Radha Rani ki jai Jai Ananga Mohan Prabhu ki jai Jai And Lalita Sundari Devi ki jai Narayani Balaram and any more devotee Narayani Balade and Narayani Balaram and Sundar who is there here Sundar Gopal Das. Yes, Sundar Gopal. Radhe Radhe Hare Krishna Maharaj. Kanchan Prabha. Okay, Dandavat. Amal Krishna Prabhu. Anadi Prabhu. Anadi Krishna ki jai. Amal Krishna ki jai. Lalita Sundari ki jai. Lalita Sundari Masko ki jai. And Madhumangal Maharaj ki jai. Dandavat Maharaj. Lakshmi Didi ki dandavat. Nagari Devi ki jai. Indulekha Dasi ki jai. Jai. And Vrindavana Chandra and Harjana ki jai. And Sanatana Prabhu ki jai. Jai. Oh, Madhapriya Das ki jai. Madhapriya. And what is your Jena? Name of Ime, Jena, Ime? Madhapriya Prabhu, как супругу зовут? Indulekha. Indulekha. Oh, Indulekha ki jai. Jai. What is the children name? Children name? Radha. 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 Radha Rani ki jai. Yes. Jai. Jai. Okay. Ananga Mohini ki jai. Jai. Nilambari Devi ki jai.
राधिका दासी की जय, दामोदर प्रभु की जय, देवकी जय, देवकी देवी की जय, देवकी हर्ष एंड देवकी एंड विथ यू दिस डेवटीज नेम देवकी देवकी व्हाट इज योर नेम विथ यू हां микрофон включите девки микрофон вас не слышно your name is Asha Asha devi ki jai okay harsha harsha and radha raman prabhu ki jai damodar prabhu ki jai nilambari dayanidhi prabhu ki jai jai annapurna devi ki jai tripti didi ki jai बलराम दास की जय एंड भानु दुलारी की जय एंड अन्नपूर्णा की जय एंड अनादि कृष्ण प्रभु की जय कृष्ण धाम सुधामुखी की जय सुधामुखी दीदी हर्षो सुधामुखी हर्ष माइक्रोफोन क्लिक है सुधामुखी दीदी вас микрофон выключен не слышно जुगल किशोर कृष्णदास प्रभु की जय ओके हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण हरे हरे राम राम हरे हरे नीलकमलिन हर्ष नीलकमलिन दीदी спасибо гурудев мои поклоны дадават поклоны гурудев амал кришна окей амал кришна москве она галата здесь у меня в краснодаре окей акаш Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And Mani Manjari Harsha. Yes, you хорошо, Gurudev. And Radha Raman, Anuradha Harsha. Хорошо, Gurudev. हरि गौर प्रमाण हरि गौर गुरुदेव की जय
Jai Gurudev. Jai Gurudev. Jai Gurudev. Jai Gurudev. Jai Gurudev. Поклоны всем преданным. Хари Кришна Дандават Пранам. Хари Кришна. Хари Кришна Дандават Пранам. Хари Кришна. Вринда Карибу. Что, выходим? Да. Все, да, выходим. Как-то даже не хочется выходить. С самого дня выходим. Хотите, можете остаться. У нас там пространство. Говори, давайте остаться. Всем сердце глазам. До завтра. Разлуку до завтра. Хари Кришна, поклон. Надо репортировать. Хари Кришна, объятия, поклоны всем, всем. Хари Кришна.